Пользуясь тем, что вот микрофон у меня уже включен, можно вот я вот перейду к к дискуссии. Потому что я очень рад, что мы припустили сюда сегодня да, представителей да, информационного поля, таких полевых командиров, телекоммуникационных полей, вот и выслушали их точку зрения на, вот, на сегодня на эту проблему. Более того, значит, у нас тут вот родилось даже такое шикарное сравнение по... Отношение к гужевым перевозчикам вот, я все ожидал, что Лех сразу после этого перейдет к принципу технологической нейтральности. Вот, ну, потому что, ты... что да, первое, что было. произошло, вот, когда телекоммуникационщики зашли в, на телевидении и сказали: а где принцип технологической нейтральности? Мы, водители автомобилей, хотим иметь я такое я... же удостоверение, как и погонщики лошадей. Вот. Но ну, это все э, значит, шутки, а если серьезно, то вот, э, очень системно значит, Александр Иванович Ляхов, значит, сформулировал задачи регуляции в области вот этих самых новых медиа, не новых медиа, в, общем, в области, в общем, того, что называется телевидением и радио. Вот. И в этом смысле, я так понимаю, задачи наш орган, в общем-то, здесь и может выполнять таким вот баланса такого между разрешительной и контрольной функцией. И когда нас вот сейчас дружно все, значит, уговаривают ослабить эту самую, значит, разрешительную функцию, то, ну, я говорю ради бога, мы, наверное, уже тоже морально готовы, потому что, ну, мы слышим это настолько долго и вообще, наверное, единственный правильный выход из положения. Но при этом нужно понимать вам тоже в том числе, что при этом мы очевидно, должны усилить нашу контрольную функцию. Вот, и тут возникает вопрос, а в состоянии ли Национальный Совет сейчас вот такой баланс обеспечить? Вот, но ну, очевидно, что нет. Во-первых, потому что законодательство не позволяет нам значит, ужесточить, там, как-то вот это обеспечить и так далее. Во-вторых, э финансово мы не можем обеспечить тот уровень мониторинга, тот уровень проникновения, который э позволит нам обеспечить вот неотвратимость наказания в случае, там, Пиратства, картшаринга, андрепортинга и прочих разных таких милых глупостей, которыми занимаются значит, наши э, кабельщики в том числе. Вот по этой причине, вот, э, и, э, как мне кажется, и очень важна та работа, которую проводят значит, наши коллеги э, по проекту БСЕ, и, но только с одним уточнением: что да, европейский опыт это хорошо, мы должны смотреть туда, руководствоваться в какой-то степени и изучать его тоже. Но наши реалии вот эти реалии то есть состояние страны, состояние бюджета, состояние регуляторного органа, состояние рынка. Вот мы это должны как-то учитывать тоже при вот, определении того пути к ослаблению разрешительной функции Национального Совета, но тем не менее э э при этом гарантировать обеспечение выполнения контрольным разрешительным контрольным органом его функций ну, непосредственно. Спасибо. Дякую, будь ласка. кого є е, репліки, можна, да. можна я коментую. Що до щойно сказаного, я б хотіла сказати наступне. Так само, пан Сергій казав, е, що треба. Контролювати, моніторити, і власне це європейська тенденція. Коли ми дивилися на європейські країни, і в тому числі на те, чи мають вони відповідні засоби для моніторингу, і чи здійснюють вони його і за власною ініціативою, то я спостерігала, що абсолютно ну я би сказала, навіть не половина європейських країн здійснюють і мають відповідні програмні комплекси для того, щоб моніторити сайти в мережі, з, з метою прийняти рішення, чи є вони такими, що можуть бути віднос, віднесені до АВМС, і тому потім приймати рішення. Чи мають вони реєструватися, чи порушили вони вимоги, і чи треба до них застосовувати санкції? Пана Мьолера, знову ж таки, процитую. В якому контексті він наголошував, що е, треба так само е, зважати, що моніторинг це не єдиний механізм суттєвий і дієвий. Тр а, більшість країн зараз спостерігається така тенденція, використовують принцип реагування на скарги. І це значно дешевше. Ну, про статтюн за, за це е, ні, мови не було. Власне, ну, не оце... ще дешевше. Так, але, е, але, власне, ось цей підхід реагування на скарги, він так само присутній і е, пропонується обговорити, наскільки доцільний і можливий він в Україні. Чи він не буде можливий? Все можливе, Дякую, Діана. Так, будь ласка. Ну що, колеги... Да, добро пожаловать. Все время возвращаемся к празднику Дня телевидения и радиовещания, то подходит в Национальный совет вручает грамоты. Мне совсем недавно стал известен такой интересный факт, что бывший сотрудник Национального совета, господин Минжинский, оказывается, был автором указа президента по профессиональному празднику, который именно имел такое название, как Профессиональный праздник, День телевидения, радиовещания и связи. В общем, еще много-много лет назад был объединен этот связь и телевидение, радиовещание как бы в один день. И мне так кажется, что... Вот именно когда ну, объединятся подходы, объединятся в мысли, понимания в регулировании телевидения и телекоммуникации, тогда наступит праздник у индустрии и у регулятора. Потому что найдутся те прозрачные подходы, законные регулирования, которые не будут привязываться конкретно к технологиям. И, а, будут выработаны те а, принципы регулирования которые и критерии а, новых медиа, старых медиа именно по виду деятельности а не привязки к способу доставки сигнала а, чтобы и регулятор и а, индустрия четко понимала правила игры на рынке а, здесь очень много об этом говорилось конечно я всего поддерживаю Александра Ивановича Ляйхова Сергеевича Бойко и Юрия Лабунского. то есть было много чего классно сказанного. Все это Николая Фортушного, об усилении контрольных функций. Да. Вот. И все-таки мне так кажется, как члену рабочей группы по новой редакции закона, что именно все, что тут говорилось, было презентовано еще в июне, вот в концепции нового закона. И нам немножко всем не хватает, вот всем, кто хотел бы что-то изменить, ну, более консолидировать наши усилия в направлении и подготовки вот нового современного закона. И если бы мы смогли это консолидировать и понять друг друга, то мне кажется, что процесс пошел бы быстрее. Вот. Но в ближайшее время я просто хочу сказать, что даже уже первый блин, так сказать, закона какой-то готов. Он есть у членов рабочей группы, и мы будем работать и ждем всех ваших предложений. И в первую очередь, конечно, Национального совета. Очень приятно, что есть какое-то понимание, но есть и проблемы именно в регулировании сегодняшнего дня, вот именно от Национального совета. Я все-таки хотела бы вернуться к вопросу технологической нейтральности и по лицензиям IPTV. Потому что действительно, вот выдача отдельных лицензий IPTV мы воспринимаем как двойное лицензирование провайдеров программной услуги. И те операторы, грузовые перевозчики, которые хотят перейти на новую технологию и переоформить свою лицензию на лицензию IPTV, они вынуждены получать еще одну лицензию. Я еще одну лицензию. Да. <свят> перевозки. Вот, потому что мы воспринимаем действительно это всего лишь как доп-сервис, который только развивается и требует со стороны регулятора определенной помощи и поддержки, потому что достаточно сложные большие инвестиции у наших отечественных операторов. Ну и респект Александру Ивановичу. Все-таки по плану национального развития хотелось бы отметить, что, конечно же, все документы Национальной Рады ну, должны, наверное, и могут соответствовать в первую очередь быть законными, да, и в рамках закона быть написанными, и э, в этом случае закон, нам так кажется, телевидение и радиовещание, действующие именно в плане, не так уж и плох. потому что здесь говорилось о том, что лицензирование должны подлежать именно только те медиа, которые э, используют радиочастотный ресурс, да, а вот э, очень прогрессивный, э, ну это в будущем, да, то есть более жесткому э, как, виду регулирования, как лицензирование, те медиа, которые используют радиочастотный ресурс Украины. А вот в самом законе о телевидении и радиовещании сказано о том, что план развития телеинформационного пространства предлагает, предполагает какие-то этапы развития вещателей, телесети, именно которые используют радиочастотный ресурс. Но получается, как бы с нашей точки зрения те э, субъекты хозяйственные, которые не используют радиочастотный ресурс, в принципе, планом регулироваться, наверное, не могут. Э, поэтому, может быть, это какой-то отдельный документ, может быть. Э, ну, все, спасибо у меня. Спасибо. Я очень хотела просто обратить внимание на то, что количество бревен, которые несли, количество людей, которые несли бревно с Владимиром Ильичем, как бы умножается с годами, и к празднику э, телевидения и радиовещания вот, имеет непосредственное отношение сидящий Николай Всеволодович, ну, гораздо более непосредственное, чем господин Межинский, потому что автором праздника там есть, да, то определял там господин Савенко, который Ой, в то время занимался. Поэтому, как -за... бы, <свят> <свят> человеку человеку, который входит в рабочую группу по созданию новой концепции, нового закона, законодателя люди на неплохо было бы более детально информированным об этом. Спасибо. Спасибо большое, не была все отдельная за... Андрей Колодюк, компания диван Большое спасибо за возможность выступить на сегодняшнем собрании на нашем круглом столе, который мне показался сегодня очень конструктивным и по делу. Очень понравились доклады на самом деле. Я хотел бы очень коротко в конце просто сфокусировать ваше мнение на нескольких тезисах, которые сегодня прозвучали, которые, мне кажется, очень важны для нас, и которые нас здесь всех присутствующих объединяют. Прежде всего, это то, что прозвучала такая фраза, что нужно создать сначала легальный рынок, а после его регулировать. Мы знаем эти проблемы, потому что сегодня потребители пользуются часто сервисами, которые являются нелегальными, которые являются некачественными, тем не менее они ими пользуются. И вот с ними конкурируют уже легальные игроки, которые пытаются легальным предложением донести свою, скажем так, услугу потребителю. Второй тезис, который мне сегодня понравился, это то, что регулирование это не обязательно лицензирование, да, то есть развитие рынка. И как раз мне кажется, что вот здесь роль регулятора сейчас вот на этом переходном пути, который очень стремительно развивается и видоизменяется. Здесь очень важно подойти так, чтобы помочь легальным игрокам, которые работают сегодня на рынке, вместе оказывать качественные услуги конечному потребителю в этой связи сегодня, такая, сегодня прозвучали определенные технологические аббревиатуры, в том числе как OTT, и вот один из докладчиков даже сделал равенство между нелегальными игроками и OTT игроками, и сказал бы, что это не совсем так по одной простой причине, что мы все здесь знаем, что один из первых мировых игроков, который начал вещать по OTT технологии, это компания YouTube, которые сегодня предоставляют больше 100 телевизионных каналов, в том числе линейных. Да, то есть и все нормально, все развивается во всем мире. Может быть, я правы, но сегодня эта компания нигде в мире не лицензируется, исходя из своей, рода своей деятельности. В то же время легальным игрокам в Украине приходится конкурировать, а легальными игрокам я называю тех, которые заключают договора с правообладателем и платят им роялти. Это самый важный, скажем так, дифференциатор того, компания является пиратом или нет. Потому что если компания платит роялки, да, а другая компания их не платит, не важно, какая технология используется для доставки конечному потребителю. Очень важно, что такая компания она будет более конкурентоспособна, чем та, которая платит по понятным как бы, причинам, потому что мы все знаем, что контент очень дорогой, если платить его легально. И в этой связи в Украине действительно произошла ситуация, когда сначала все зацепили, что у это новая технология, и э, все, что связано с этой технологией, наверное, э, ну, в этом нужно разбираться. Но, тем не менее, э, нужно еще обратить внимание на проблему пиратства. И в этой связи, э, мне кажется, что мы все здесь заинтересованы, чтобы регуляторы были делегированы, делегированы возможно, большие права по координации, борьбе именно с этим как бы явлением. Потому что я думаю, что оно сейчас более, скажем так, является актуальным для того, чтобы мы здесь как бы разобрались в создании легального рынка. Да? А уже вопросы, связанные с лицензированием как второй части, они очень как бы важны, но э, все-таки есть как бы законы существующие, да? там законы перерадиовещания, вещания, по которым работают легальные игроки. И если эти легальные игроки работают по этому закону, значит, нужно к ним относиться в рамках сегодняшнего законодательства с уважением, опять же, повторюсь, если они работают в рамках этого закона и платят правообладателям отчисления. Вот. Так что в этой связи я очень рад, что здесь я вижу сегодня единомышленников, на самом деле, которые могут объединиться и решить эти вопросы, которые волнуют нас здесь все. И я очень рад, что нас рада подняла все-таки этот флаг, да, даже в рамках своих как бы полномочий. И я думаю, что то, что нас объединяет, может решить все вопросы, в том числе и тактические и юридические, которые сегодня прозвучали. Потом большое всем спасибо коллегам за то, что мы вместе. Спасибо.